можно взять, например, два совершенно законных, две совершенно законных процедуры, которые происходят на разных площадках. Все происходит по закону. Закупается абсолютно одна номенклатура товара. Но когда мы посмотрим на цены, то получается на одной станции это одна цена, на второй станции она почему-то в два раза выше. Самое интересное, что и там и там по закону. Но опять же, весь закон в голове, как мы будем его использовать. Если цель купить подороже, то мы тоже это сделаем по закону. Если цель купить подешевле, сэкономить деньги и в период глубокого дефицита финансовых средств эффективнее начать управлять, то тогда мы тоже сделаем именно так. Вот. Поэтому. Вы все, работая здесь на станции, очень хорошо тоже ориентируетесь в тех же вопросах ценообразования при определенных закупках вы четко знаете, сколько оно должно бы стоить. Ну, есть широкая номенклатура товара, которая есть в магазине, который закупает энергатом. Очень часто бывает, что мы закупаем дороже. Ну, точно закон о госзакупках нам не мешает это делать. Простой пример вчера. На сайте нашей гроши» вышла очередная публикация. Атом энергомаз город Энергодав закупил трубы по тендеру, все по закону. Только почему такие -то энерго приватная компания ДТЭК, которая, к вашему сведению, не обязана устанавливать у себя тендерную процедуру, но она специально их установила, то есть у них свой, свой внутренний корпоративный режим тендеров. Она закупила те же трубы у того же производителя ровно в два раза дешевле. Ну, это те.